Друзья, приветствую вас на канале Реальный Французский. Bonjour. Если вы меня не видите, это не означает, что меня нет, это значит, что я за кадром своей профессиональной педагогической деятельности, постоянно веду которой я большое количество групп фонетических и грамматику сейчас провожу, и огромное количество индивидуальных занятий, все это связано с моим и нашим с вами общим заточением, самоизолированием всем этим. И в итоге получается, что вы меня не видите. Но я есть. Это означает, что мы с вами будем двигаться сейчас в изучении французского языка в продолжении деятельности по урокам Поповой и Казаковой. И вот это называется ревизия Б. Что такое ревизион Б? Ревизион Б – это означает, что мы сейчас находимся с вами, во-первых, в цикле программных обучающих мероприятий по учебнику Попова и Казакова. Попова и Казакова учебник, который называется «Le Manuel de Français», базовое пособие по изучению французского языка. И это урок, который будет полезен как начинающим, так и особенно в особенности продолжающим изучать французский язык, потому что здесь есть возможность проверить свои знания в учебнике «Le Manuel de Français». Очень такое фундаментальное методическое пособие, до сих пор широко использующееся и распространенное в России. Делится он на три основных части. Блок А – это так называемый старт 16 уроков. Есть плейлист, в рамках которого вы смотрите это видео. Называется «Лексика и грамматика. Фундамент освоения французского языка». И после 16 уроков происходит такой переход ко второй основной части. И есть некая завершающая такая часть, называется «Ревизион А». Первой части вы тоже увидите в рамках этого плейлиста. Посмотрите это видео, ревизион А, повторение А, всех этих навыков, умений, знаний, которые у вас сформировались за изучение первых 16 уроков, можно проверить ревизион А соответствующего плейлиста. Ревизион Б – это то, что, соответственно, сейчас вы видите этот учебник, демонстрация экрана, после 22-го урока происходит. То есть вы уже прошли 17, 18, 19, 20 и 21 уроки. Вот этих после 5 уроков возникает некое такое закрепление программы. То есть давайте выясним, что вы знаете. Поэтому я вам предлагаю следующий, странно очень звучит по-русски, челлендж. Я бы сказал «défi» по-французски, но вы не поймете, если скажу «défi», если вы не знаете французский. А русский все больше почему-то закрепляет англосаксонские изречения. Ну, давайте пользоваться французской лексикой. Бросаю вам défi, бросаю вам вызов, смотрите сейчас и проверяйте свои знания. Это называется ревизион Б. Я, Попова и Казакова. Поехали. Для начала в первом упражнении требуется узнать и сказать employé. Используйте личное местоимение, которое подходит. То есть первое, надо проверить личное местоимение. Французский язык местоименный, очень язык, естественно, много местоимений. Язык аналитический, поэтому местоимения играют большую роль, очень много. As-tu téléphoné à Louise? Non, pas encore, je vais lui téléphoner. Да, ты позвонил Луизе? Нет, еще нет, я ей позвоню. Я не буду делать комментариев, потому что это комментариев, я имею в виду, связанных с объяснением всех правил. То есть я буду комментарии, но они не будут посвящены объяснению правил, потому что предполагает, что вы его уже знаете. Если нет, обращаю вас, тогда предлагаю вам возвратиться к ранним урокам этого же плейлиста и пройти какие-то базовые вещи, благодаря которым вы сможете проверить себя на предмет знания употребления этих местоимений. Буду переводить, чтобы вы понимали, почему так. Соответственно, для начинающих. Да, ты позвонил Луизе? Нет, еще нет, я ей позвоню. Понятно. Николь n'a pas téléphoné si. Elle a demandé de rappeler dans une demi-heure. Николь не звонила? Звонила. Она сказала ей перезвонить через полчаса. Все дело в том, что si по-русски лучше всегда переводить глаголом, потому что мы очень любим отвечать по форме. Мы говорим «да», например, да, никто не звонил, да, что «да». Непонятно. Для ясности лучше вообще переводить глаголом, что si – это ответ на содержание, возражение отрицанию si. Si Jacques m'appelle, dites-lui que je l'attends vers 6 heures. Если Жак мне позвонит, скажите ему, что я его жду к 6 часам. Je n'ai pas compris votre explication, reprenez-la, s'il vous plaît. Я не понял ваше объяснение, еще раз его повторите, пожалуйста. J'ai un poste de télévision, mais je ne le regarde pas souvent. У меня есть телевизор, но я его не смотрю часто. Я его часто не смотрю. J'ai écrit à mes amis, mais ils ne m'ont pas encore répondu. Я написал моим друзьям, но они мне еще не ответили. Здесь как будто бы ясно. Philippe est content. On vient de lui proposer un emploi intéressant. Филипп доволен, ему только что предложили интересное место. Marie est malade. Je vais lui porter des pommes. Мари больна, я отнесу яблоки. Еще яблоки, кстати, обычно апельсины носят. У французов есть выражение такое porter des oranges.
То есть навестить больного, дословно принести апельсины. Апельсины, что яблоки. В советское время, не знаю. Il n'aime pas, кстати, могу выделять вот так вот, чтобы он был веселее. Il n'aime pas les couleurs sombres. Achetez-lui quelque chose de plus clair. Он не любит темные тона, купите ему что-нибудь посветлее. Voilà. Vos filles ont beaucoup grandi, je ne les ai pas reconnues. Ваши девочки очень подросли, я их не узнал. Не узнала. Тут, знаете, да, «с» на конце как признак того, что это у нас получается согласование. Согласование с множественным числом местоимения, которое я вставляю вместо «vos filles». Да? Je ne les ai pas reconnues. Вот это «les», которое здесь будет, естественно, будет предполагать влияние на participe passé с соответствующими изменениями. «e», признак женского рода, «s» признак множественного числа. Elle dit que je lui ai donné un bon conseil. Она говорит, что я ей дал хороший совет. Elle dit que je lui ai donné un bon conseil. Да, соответственно, n'hésitez pas à aller les voir, ils sont toujours chez eux. Соответственно, да, не колеблясь, смело идите их попроведать, они все время у себя сидят. Ну, естественно, изоляция, где же им еще сидеть. Je lui ai conseillé de s'adresser au bureau d'information. Я, соответственно, ему посоветовал обратиться в справочное бюро. Si tu n'es pas prêt dans 10 minutes, je pars seul, je n'ai pas le temps de t'attendre. Если ты не будешь готов через 10 минут, тогда, соответственно, я ухожу одна, и у меня нет времени тебя ждать. Вообще какой-то странный коммунистический гендерный переворот. Обычно же по-другому все происходит. Все жалуются на то, что она не готова. За 10 минут он должен быть готов. Очень интересно. Ils disent qu'il lui est difficile d'apprendre une nouvelle langue. Они говорят, что Они говорят, что ему сложно изучать новый язык. Ну, может быть и так, кстати. Вы можете сказать, что они говорят, что ему сложно изучать новый язык. Но вообще по логике, ils disent qu'il leur est difficile d'apprendre une nouvelle langue. Они говорят, что им сложно. Может быть, согласование с подлежащим здесь имеет смысл. Хотя, в общем, можете сказать все, что угодно. Ils disent qu'il m'est difficile. Да. И они говорят, что мне сложно. Ils disent qu'il t'est difficile, что тебе сложно. Qu'il lui est difficile, qu'il nous est difficile, qu'il vous est difficile, как хотите. Но лучше qu'il, потому что логичнее чуть-чуть. Я должен, да, je dois passer chez Antoine pour lui rendre ses notes. Je dois passer chez Antoine pour lui rendre ses notes. Я должен зайти к Антуану, соответственно, и зайти, кстати, пассе будет по-французски, обратите внимание. Часто говорим зайти, не знаем, как сказать зайти, пассе зайти. Pour lui rendre ses notes, чтобы ему вернуть его записи. Mes parents comprennent bien, me comprennent bien, mais je n'ai pas envie de leur parler de mes ennuis. Мои родители меня хорошо понимают, но у меня нет желания с ними говорить о моих неприятностях. Voilà, adolescence, adolescence. Nous les avons beaucoup applaudis. Applaudir quelqu'un, это аплодисменты кого-то, приветствовать по-французски, applaudir quelqu'un. Прямое дополнение, кстати, applaudir достаточно каверзный глагол. Applaudir по-русски кому, чему, поэтому хочется поставить какое-нибудь такое косвенное, надо сказать прямое, потому что applaudir quelqu'un, приветствовать кого-то. Ну, Попова хочет, ну, les avons applaudis, очевидно, авторы учебника хотят, чтобы поставили les и тем самым выделились, потому что, мол, типа, вы знаете глаголы исключения, которые требуют, вопреки логике русского постановки местоимения, французское местоимение соответствующее способу режимному управлению этого глагола. Ils sont pressés, il ne faut pas les retenir. Они торопятся, не надо их торопить. Où sont Philippe et Françoise? Prévenez-les qu'on les attend. Где Филипп и Франсуаз? Предупредите их, что мы их ждем. По поводу Франсуаз, кстати, франсуазы, они любят, чтобы их называли франсуазами. Особенно по-русски, вот это, вот знаете, Франсуаза Саган, это не Франсуаза, а Франсуаз Саган, и Франсуаза настаивает, чтобы это было без всякого там склонения. Франсуаз, меня зовут Франсуаз, говорит Франсуаза. Voilà. Так, дальше то же самое с местоимениями. Употребите местоимения, ну, какие местоимения? Ну, понятно, что мы базовые местоимения, которые руководствуются ключевым правилом для определенных вещей, для существительных, которые имеют определенные артикли люлялей. Мы, естественно, будем использовать заменяющие местоимения люлялей. И для местоимения en это будет характерно тоже для существительных, которых мы будем заменять существительных, которые имеют неопределенные артикли перед собой. Invitez-vous tous vos amis? Oui, nous les invitons tous. Вы всех своих друзей приглашаете? Да, мы всех приглашаем. Voilà. Всех приглашаем. Avez-vous une voiture? Oui, nous en avons une. У вас есть машина?
Да, у нас есть одна. Но когда мы говорим одна, мы не совсем корректны, потому что по-русски не будет так говорить. Мы так не говорим. Надо сказать, у вас есть машина? Да, у нас есть. Но по-французу уточняют, у нас есть одна. Вот это забавно, когда вы заменяете существительное с неопределенным артиклем. Вам надо не только выбрать соответствующее местоимение «un», поставить его предглаголом вот сюда, но еще и добавить артикль его соответствующий. Да? Либо «une» в случае женского рода, либо «un» в случае мужского рода. Да? Соответственно, не закончил фразу «moi». Je ne l'ai pas encore, mais je vais en acheter une. Можете сказать, je n'en ai pas encore, mais je vais en acheter une. Avez-vous vu? Да, у вас есть машина, да, одна есть, mais у меня еще нет. Je n'en ai pas encore, у меня ее нет еще, но я куплю себе скоро. Mais je vais en acheter une. Здесь, понятно, заменяем существительные, которые имеют неопределенный артикль, местоимением en. Естественно, что это не касается отрицательной формы, понятно, здесь не будет. Только положительная форма предполагает не только замену существительного с добавлением местоимения, но еще и добавлением вот этого артикля местоимения в конце. Французу надо требует уточнить. Если у вас есть, прям сразу скажите нам, сколько у вас их, прям не спрячьтесь вообще. Сколько у вас машин, точно скажите. Весь гараж. Je vais en acheter une. Я куплю одну. Вот такие у нас намерения. Votre article est bien rédigé. On le lit avec intérêt. Ваша статья хорошо составлена, читаешь ее, соответственно, с интересом. Обратите внимание, avec intérêt, avec, с, intérêt, интерес, в общем-то, с этим предлогом употребление происходит без артикля для слова, то есть ее интересно читать. Здесь вместо наречия интересно, о котором мы говорим по-русски, французы будут говорить с интересом. Но это не будет существительный интерес, это будет существительное без артикля, она будет, в общем-то, приобретать наречные черты, поэтому по-русски сказать интересно. Потому что артикль здесь не употребляется, устойчивое выражение с предлогами avec и sans, помните об этом. Qu'est-ce que tu cherches? Mon parapluie, mais je n'arrive pas à le trouver. Что ты ищешь? Я зонт ищу свой, но мне не получается его найти. Parapluie, parapluie de Cherbourg. Parapluie – это от дождя, parapluie, parasol от солнца, paravent от ветра. В общем, класс. Каждое слово для каждого дела. Où as-tu acheté ces manuels? Je les ai achetés au kiosque du rez-de-chaussée. Ты где купил эти учебники? Я их купил, соответственно, в киоске на первом этаже. Je te conseille d'acheter ce dictionnaire. On le trouve au kiosque de rez-de-chaussée. Seulement dépêche-toi, il n'en reste pas beaucoup. Я тебе советую купить этот словарь. Его найти можно в киоске на первом этаже. Только поторопись, не осталось его. Много его не осталось. Не так много их осталось, вот так я скажу. Voilà. Donc, с этим понятно. Теперь самое забавное. Это вопросы. Надо ставить вопросы, которые мы все очень не любим при изучении языка. Вот эти вот вещи. Кто, что, кого, соответственно, чего. Вопросы, которые будут относиться либо к подлежащему, выраженному одушевленным существительным, либо, соответственно, к дополнению. Тут очень забавно, я буду комментировать. Что ты говоришь? Qu'est-ce que tu dis? Je dis que j'ai mal à la tête. Что ты говоришь? Я говорю, что у меня голова болит. Qu'est-ce que tu dis? Понятно, что я говорю. Qu'est-ce que? Вопрос. К дополнению. Qui as-tu invité? Qui tu as invité? Qui est-ce que tu as invité? Qui est-ce que tu as invité? Alice et Daniel. Je vais encore téléphoner à Marc. Qui est-ce que? Потому что здесь у нас нет инверсии. Если была инверсия, можно было бы поставить qui as-tu invité. Кого ты пригласил? Естественно, вопрос к одушевленному дополнению. Tu es mécontent de quelque chose? Qu'est-ce qui s'est passé? Ты чем-то недоволен, что произошло? Что будет подлежащим, неодушевленным? Поэтому qu'est-ce qui? J'attends Mireille. Et toi? Qui est-ce que tu attends? Я жду Мирей. А ты кого ждешь? Понятно, что здесь будет одушевленное дополнение. Qui est-ce que tu attends? Tu ne m'as pas téléphoné, je t'appelle, mais personne ne répond. Qu'est-ce qui se passe? Ты мне не позвонил. Я тебе звоню, но никто не отвечает, что происходит. Qui t'a réveillé ce matin? Либо qui est-ce qui t'a réveillé ce matin? C'est ma mère, comme d'habitude. Кто тебя этим утром разбудил? Это моя мама, как обычно. Donc, que prends-tu pour aller au bureau? Que prends-tu pour aller au bureau? Le métro ou l'autobus? Что ты используешь? На чем ты ездишь, как мы по-русски говорим? Чтобы добраться до офиса на метро или на автобусе? Мы говорим на, по-французски просто что ты берешь? Ты берешь метро или берешь автобус? Alors, что Мартина говорит? Qu'est-ce que Martine a acheté? Что она купила? Voilà. Qui est là? C'est le facteur.
Кто это? Это фактор. Почтальон. Il y a un télégramme pour toi. Для тебя есть телеграмма в телеграмме. Donc, qu'est-ce que tu veux lui offrir? Je ne sais pas encore. Un beau livre, peut-être. Что ты хочешь ему подарить? Не знаю еще. Может, какую-нибудь книгу хорошую. Хорошую, хотя написано красивую. Знаете, как по-французски красиво говорить хорошо. Que cherche-t-il? Son stylo. Что он ищет? Ручку свою ищет. Qu'est-ce qui se trouve derrière ce parc? Что находится за этим парком? Qu'est-ce que nous attendons? Je ne vois pas Marc. Ah non, кого мы ждем? Qui est-ce que nous attendons? Je ne vois pas Marc. Oh, il n'arrive jamais à l'heure. Кого мы ждем? Марка ждем. Не вижу Марка, он никогда вовремя не приходит. Donc, penses-tu de notre... Que penses-tu de notre collègue? Je le trouve sympathique. Что ты думаешь о нашем новом коллеге? Я нахожу его приятным человеком. Кстати, по поводу симпатик, будьте внимательны, это не про внешность, потому что в русском языке симпатичный человек, это симпатичный человек, ну, гипотетически, ввиду распространения глобализации западных языков, мы уже часто слышим симпатичный, это очень неприятный, но по-прежнему есть стойкое представление, что симпатичный, милый, красивый, это больше к этому в русском языке по-прежнему. Для французов это исключительно про характер. Qu'est-ce que tu fais ce soir? Rien de spécial, et pourquoi? Чем ты занимаешься этим вечером? Ничего особенного? И почему? Вот этот вопрос классный французский. И почему? Если дословно перевести, то непонятно, о чем речь вообще. Pourquoi? Да, но pourquoi в данном случае будет означать, зачем ты спрашиваешь, то есть, что ты хотел, имеется в виду. Забавно, что по-русски я вынужден переводить вопрос «почему» вопросом «что?». Ну, то есть я мог сказать, почему ты спрашиваешь, конечно, но ясно, что я имею в виду, что ты хотел. Que cherches-tu? Un crayon pour noter, le téléphone, regarde dans le tiroir. Что ты ищешь? Карандаш, чтобы записать телефон, посмотри в твоем ящике. Qu'est-ce que vous attendez? Qui est-ce que vous attendez? Кого вы ждете опять, да? Одушевленное дополнение. Qui est-ce que vous attendez? Le chef du bureau, кого ждете? Соответственно, главу офиса, шеф офиса. А теперь, соответственно, давайте сами ставить вопросы, надо уметь это делать. Ключевая единица коммуникации людей – это вопросы. Хотите хорошего контакта – спрашивайте. Все это знают. Давайте умеем, хотел сказать. Давайте научимся или проверим возможности постановки вопросов. Составьте вопросы, которые относятся к словам, выделенным здесь курсивом. Qui revient dans 2 jours? Кто возвращается через 2 дня? Дидье. Вопрос к Жан-Марк имеет 2 сестры. Вопрос к Жану-Марку. Соответственно, вопрос, откуда 2 сестры? Кто имеет 2? Qui a 2 sœurs? Соответственно, вопрос к 2 сестрам. Alors, сколько сестер? Combien de sœurs Jean-Marc a-t-il? Соответственно, меня зовут Мария. Как тебя зовут? Comment t'appelles-tu? Comment vous appelez-vous? Соответственно, понятно, да? Как вас зовут, как тебя зовут? В воскресенье мы идем посетить Лувр, как в церковь, но Лувр. Dimanche, nous allons visiter le Louvre. Alors, qu'est-ce que vous allez visiter dimanche? C'est dimanche aujourd'hui, сегодня воскресенье. Quel jour est-on aujourd'hui? Какой день сегодня? Моему отцу, соответственно, 46 лет. Quel âge a votre père? Quel âge a ton père? Сколько вашему, твоему отцу лет? Au fond de la pièce, il y a une bibliothèque. Да, в глубине комнаты есть библиотека. Обратите внимание, что библиотека по-французски звучит очень забавно. Здесь после «и» есть гласная. А это значит, что мы будем говорить уже не «и», а «е». Это «и» превращается в согласный «е». Звучит библиотека. Au fond de la pièce, il y a une bibliothèque. Соответственно, 8. Их поезд уходит в полночь. Leur train part à minuit. Да, кстати, вопрос по поводу библиотеки не поставили. Надо поставить. Собственно, фонетикой увлекаюсь практически. Au fond de la pièce. Что находится в глубине комнаты? Qu'est-ce qu'il y a au fond de la pièce? Au fond de la pièce. Что находится в глубине комнаты? Leur train part à minuit. Да, их поезд уходит в полночь. Соответственно, когда уходит их поезд? À quelle heure leur train part-il? Agnès a vu ce film 3 fois. Значит, Агнес Павловна смотрела этот фильм 3 раза. Combien de fois Agnès a-t-elle vu ce film? Это слово пишется с 2 «с». Соответственно, comment s'écrit ce mot? Дальше. 30 туристов прибыли этим утром. 30 туристов прибыли этим утром. 30 туристов прибыли этим утром. Телефон qui sonne.
Bah, tout va bien, en fait. C'est le réveil matin. C'est pas le matin, mais il tente de me réveiller. 30 туристов прибыли этим утром. 30 туристов прибыли с кораблем. 30 туристов, 33 корабля лавировали, да не вылавировали. 33 туриста лавировали, да не выпутеровали. 30 туристов прибыли этим утром. Соответственно, 30 touristes sont arrivés ce matin. Сколько туристов? Combien de touristes sont arrivés ce matin? Будьте внимательны с этими combien. Смотрите, да, если мы говорим, что Агнес Павловна видела фильм 3 раза, то мы говорим combien de fois Agnès a-t-elle vu ce film? Короче, инверсию делаю, потому что вопрос к дополнению. А здесь к подлежащему, поэтому не будет никакого, естественно, после combien инверсирования. Потом будет 30 touristes. Combien de touristes sont arrivés? И все. Она забыла свой зонтик в такси. Voilà, c'est tout ça une chose. C'est comme ça qu'on tourne mal. Elle a oublié son parapluie dans le taxi. Что она забыла, во-первых? Qu'est-ce qu'elle a oublié dans le taxi? Где она забыла? Où a-t-elle oublié son parapluie? Соответственно, в четверг у моего брата 3 урока. Le jeudi по четвергам. Combien de leçons mon frère a-t-il le jeudi? Опять же, так дополнение, поэтому combien будет инверсия. Эти туристы прибыли из Парижа. Из Саранска, нарисуйте свою больную тетушку. Ces touristes sont arrivés de Paris. Alors, combien de touristes, d'où ces touristes sont arrivés? Опять же, на вопрос дополнения, поэтому d'où, non, подождите, не combien, здесь обычная инверсия. Ces touristes sont arrivés de Paris. D'où ces touristes sont-ils arrivés? Voilà. Успешно сдал свои экзамены, его результаты блестящие. Соответственно, il a réussi ses examens. МСАВ в конце, будьте внимательны. Его результаты блестящие, ses résultats sont brillants. Bah, qu'est-ce qu'il a réussi для начала? В чем он там преуспел? Qu'est-ce qu'il a réussi? Il a réussi ses examens. Каковы результаты? Comment sont ses résultats? Хорошо. Дальше поехали. Расставляем глаголы в извивительном наклонении. Но речь идет, видимо, о местоименных глаголах. Будьте внимательны, с местоимениями сейчас будем. Обратите внимание, одна из популярных грамматических ошибок, к слову. Мы ложимся поздно по субботам. Nous nous couchons tard le samedi soir. Очевидно, воскресенье, конечно, можно. Nous nous couchons tard le samedi soir. Так, одну минутку, пожалуйста. Я сейчас помоюсь, оденусь и прибуду. Сейчас я успею, короче говоря. Une minute, s'il te plaît. Je me lave, je m'habille et j'arrive. Соответственно, ты ложишься поздно, а по утрам чего? По утрам ты, конечно, хочешь спать. Tu te couches tard et le matin, tu as bien sûr envie de dormir. Так, как тебя зовут? Меня зовут Николь. Comment t'appelles-tu? Je m'appelle Николь. Николь. Будьте внимательны, кстати говоря, дорогие друзья, кто слушает сейчас фонетику, помимо того, что проверяет эти фразы, здесь звук О, не У, а О. Николь. Но в то же время здесь нет звука Это на самом деле достаточно неприятная история, когда человек, который работает с языком, носитель, ладно, ему простительно все вообще, преподаватель или переводчик вот так вот говорит Николь, d'accord, это же кошмар какой, d'accord, Николь. Подхожу к зеркалу и причесываю. Je m'approche du miroir, je me peigne. Мы собираемся каждый год первое воскресенье, соответственно, октября. Nous nous réunissons chaque année le premier dimanche du mois d'octobre. Вечером, по вечерам в данном случае, это по вечерам, ils se promènent avant de se coucher. По вечерам они гуляют до того, как лечь спать. Ça va. Вечерний мацион лордов. Так, теперь, когда надо поставить глаголы в соответствующую форму, надо найти смысл и поставить. Alors, nous pouvons ne pas nous dépêcher, nous avons encore le temps, мы можем не спешить, у нас еще есть время. Nous avons passé 2 heures à discuter, mais nous ne sommes pas arrivés à nous mettre d'accord. Да, мы провели 2 часа в спорах, но так не пришли к согласию. Nous ne sommes pas arrivés à nous mettre d'accord. Ну, видите, интуитивно написано «se», но ставить надо «nous», потому что «nous mettre d'accord». Мы хотим все вместе прийти к согласию. Nous avons passé 2 heures à discuter, mais nous ne sommes pas arrivés à nous mettre d'accord. Соответственно, да, я вижу, что ты забыл помыть руки. Je vois que tu as oublié de te laver les mains. Te laver les mains. Не «ма». «Main». Это «э» носовое. Je vois que tu as oublié de te laver les mains. Соответственно, я хотел бы подняться раньше утром, но не получается проснуться. Je voudrais me lever plus tôt le matin, mais je n'arrive pas à me réveiller.
Я хотел бы утром подняться пораньше, но не получается проснуться. Я хотел бы хотеть проснуться, но не хочу в конечном счете, несмотря на мое желание. Le dimanche, nous aimons nous reposer à la campagne. В воскресенье мы хотим отдохнуть в деревне. Прекрасно, домик в деревне. Elle aime s'habiller à la dernière mode. Они любят одеваться по последней моде. Прекрасно. Où puis-je m'installer? Где я могу разместиться? Puis-je m'essuyer avec cette serviette? Могу я вытереть с этой салфеткой, этим полотенцем, этим портфелем? Vous devez vous promener avant de vous coucher. Вы должны прогуляться до того, как, соответственно, идти спать. Особенно, когда погода в мае 8 градусов. Просто и не топит ничего, потому что уже нельзя. Mettez les verbes entre parenthèses à l'impératif. Соответственно, поставьте глаголы в скобках в повелительное наклонение. Поехали повелевать. Il va faire froid ce soir. Prends ta veste. Будет холодно этим вечером. Куртку возьми. Prends. Si tu veux te lever tôt, couche-toi à 10 heures. Хочешь рано подняться, ложись в 10. Прекрасно. Donc, вариант Лас-Вегас. Подниматься в 6 утра, но ложиться в свое время. Vous voulez téléphoner? Alors, appelez d'ici. Вы хотите позвонить? Отсюда позвоните. Ne restez pas chez vous pendant les vacances. Faites un voyage. Не оставайтесь у себя дома во время каникул. Совершите путешествие. Но это какое-то издевательство форменное. Сейчас только в книгах можно совершать путешествия. Границы закрыты, друзья. Попова Казакова наконец-то попала в ситуацию, когда она не по времени. Потому что я все время говорю, что учебник вне времени. Но вот видите, местами выпадает какой-то джетлаг педагогический. Si tu es fatigué, promène-toi un peu. Если ты устал, прогуляйся немного на кровати. Поль, соответственно, обрати внимание, когда ты улицу переходишь. Paul, fais bien attention quand tu traverses la rue. Не можем тебя уже в 7-й раз госпитализировать. Поль, дорогие коллеги, значит, занимайте, пожалуйста, места. Chers collègues, prenez place, s'il vous plaît. Так, ne parlez pas. Не разговаривайте. Слушайте внимательно вашего товарища. Прекрасно. Ne parlez pas, écoutez bien votre camarade. Votre camarade, надо сказать обязательно. Умейте выслушивать мнение ваших коллег. Через Г. Savoir. Sachez écouter l'avis de vos collègues. Sachez. 10. Не, соответственно, садитесь у окна, если вам холодно. Ne vous installez pas près de la fenêtre si vous avez froid. Все что угодно выделяется, только не эта фраза. Ne vous installez pas près de la fenêtre si vous avez froid. Ne vous installez pas près de la fenêtre si vous avez froid. Так, соответственно, значит, что здесь? Выйди из себя. Значит, сходи погулять, имеется в виду. Если ты выйдешь из дома вовремя, не погулять, просто выйдешь из дома вовремя, выходи вовремя, чтобы не опоздать. Sors de chez toi à l'heure pour ne pas venir en retard. Если поторопись, остается 10 минут. Dépêche-toi, il ne nous reste que 10 minutes. Прекрасно. Так, соответственно, прочитайте, переведите текст, который находится внизу, переделайте в втором лице множественного числа. Давайте для начала прочитаем. Прочитайте и переведите текст внизу. Давайте перечитаем. Les conseils de mon père. Советы моего отца. Marche 2 heures tous les jours, dors 7 heures toutes les nuits. Couche-toi dès que tu as envie de dormir, lève-toi dès que tu t'es réveillé. Прекрасно. Соответственно, советы моего отца: ходи пешком каждый день по 2 часа, спи 7 часов каждую ночь, ложись спать, как только желание, соответственно, спать у тебя появляется, как только хочешь спать, вставай, как только проснулся. Какая-то абсолютно монументальная логика, так сказал фараон. Он был очень умен, его звали Тутанхамон. Ne parle que quand il faut. Sois responsable de tes actes. Значит, говори только когда надо. Будь ответственным за твои поступки. Ответственность, господин Уик, ответственность. N'oublie jamais que les autres comptent sur toi et que tu ne dois compter sur personne. Не забудь никогда, что другие на тебя рассчитывают, и ты не должен ни на кого рассчитывать. Это просто кошмар какой-то. Такая правда суровая, сермяжная. Так, ну хорошо, давайте так. Странно, конечно, я же хочу помочь, просто я почему не могу рассчитывать на то же самое, какая-то непонятная антиэгоистичность.
пропагандируется. Окей. Давайте попробуем сделать, как по Русакову нас просит, переделать втором лице множественного числа. Втором лице множественного числа. Alors, les conseils de mon père, советы моего отца будут обращаться на «вы», да, видимо, небесного отца. Marchez 2 heures tous les jours, да, соответственно, dormez 7 heures toutes les nuits, couchez-vous dès que vous avez envie de dormir, levez-vous dès que vous vous êtes réveillé, dès que vous vous réveillez, dites dès que vous vous êtes réveillé, c'est composé, ne parlez que quand il faut, soyez responsable de vos actes, n'oubliez jamais que les autres comptent sur vous et que vous ne devez compter sur personne. C'est super. Continuons. Седьмое упражнение. Поставьте между скобками глаголов в пассе композе и согласуйте в партицип пассе, если необходимо. Ну, давайте поговорим про эти замечательные согласования с партицип пассе. Voilà. Les cours de grammaire donnent le mal de mer à Jean-Paul et Pierre. Добро пожаловать в согласование с партицип пассе, у кого еще не кружится голова от всего остального. Партицип пассе и его согласование. Сейчас вам вкружит голову. Давайте. В 10 часов Жюльетта уехала, а Поль и я остались одни. На растерзание. À 10 heures, Juliette est partie, Paul et moi, nous sommes restés seuls. Окей, согласование. Здесь на конце partie, потому что Juliette женского рода, nous sommes restés seuls. Будет S на конце, несмотря на то, что Поль и я. S на конце, потому что множественного числа, здесь не будет потому что это не женщина, это мужчина. Paul et moi, nous sommes S на конце. Elle est morte jeune, умерла молодой, E на конце, после T peut être morte. Ils sont montés au deuxième étage et ont tourné à droite. Они поднялись на второй этаж, соответственно, и повернули направо. Monter, ils sont montés, естественно, будет с этим распрягаться, S на конце, поэтому будет и ont tourné, естественно, будет с варом, поэтому мы заново говорим on, кстати, да, будьте внимательны, здесь надо еще раз сказать on или ils ont, да, и здесь не будет согласования, что с аваром не происходит. Дальше, nous sommes nés le même jour, S на конце, слове дальше. Я ее не видел, но я знаю, что она уже вернулась из своего путешествия. Je ne l'ai pas encore vue, mais je sais qu'elle est revenue déjà de son voyage. Je ne l'ai pas vue, E на конце после глагола voir. Elle n'est pas revenue, E на конце после глагола revenir. Про нее речь, поэтому партицип пассе принимает форму «e» на конце, в партицип пассе с женским родом. Tes notes, je ne les ai pas encore recopiées, je ne les ai pas encore copiées. И твои записи я их еще, соответственно, не переписал. И здесь, естественно, les – это кто? Это что? Это les notes. И поэтому «es» на конце в слове «copier», акцент aigu, «es», «es» как признак множественного числа женского рода, так как note – это une, да, то есть женского рода. Les nuits sont devenues longues. И здесь ночи стали спрягается с этером, поэтому «es» на конце ночи женского рода множественного числа. Il a voyagé peu dans sa jeunesse, никаких согласований. J'ai mal entendu votre question, никаких согласований. Je n'ai pas su formuler mon idée, никаких согласований. Tu as mal construit ta phrase, никаких согласований. Où est-ce que j'ai mis mon porte-monnaie, никаких согласований. Peux-tu me rendre les cassettes que je t'ai prêtées? «es» на конце после акцента aigu, потому что les cassettes перед глаголом стоят. Раз они перед глаголом стоят, раз это дополнение стоит перед глаголом, даже несмотря на то, что это все спрягается savoir, партицип пассе принимает на конце «es» после акцента aigu, она помыла волосы. Elle s'est lavé les cheveux. Супер. Никаких согласований, потому что les cheveux стоит как прямое дополнение сразу после глагола. Никаких согласований. Les étudiants se sont excusés de leur retard. Студенты извинились, «s» на конце, соответственно, потому что согласование приходит множественное при être. Okay. Здесь это не прямое дополнение к слову. Ils se sont mariés il y a quelques mois. Они женились, они вышли замуж, они вступили в брак несколько месяцев назад. Ils se sont mariés, S на конце. Elles se sont rencontrées chez des amis, они встретились у друзей, S на конце, потому что женский род множественное число. Les fruits que nous avons mangés étaient très bons. Соответственно, manger на конце, S, потому что фрукты. S, множественное число, мужской род, S на конце. Les fleurs que tu m'as offertes, je les ai mises sur mon bureau. Цветы, которые мне подарил, я их поставила, соответственно, на мой стол. Здесь, естественно, les fleurs будет здесь, que выражать, поэтому S на конце в глаголе offrir, offerte, S на конце. Je les ai mises, естественно, после mises будет S на конце, je les ai mises. Josiane. Tu t'es mal essuyé les mains, никаких согласований, потому что прямое дополнение. Les mains, не les mains, les mains, это «n» носовое, les mains, не les mains. Туман, les mains, манили меня. Je suis sûr que tu m'as trompé. Я уверен, что
Tu m'as trompé. Я уверен, что ты что ты ошиблась. Je suis sûr que tu t'es trompé, Louise, avec ta Louisiane. Je suis sûr que Я уверен, что ты ошиблась. На конце. Потому что, естественно, здесь женский род. Donc, combien de personnes as-tu invité? Естественно, на конце. Combien de personnes? Euh, elle a été malade toute la semaine. Она была больна всю неделю. Тут никаких слов, естественно, être. Nous ne sommes pas arrivés à nous mettre d'accord sur la question. Естественно, здесь будет S на конце. В слове arrivé. Quel conseil vous a-t-il donné? S на конце. Соответственно, прямое дополнение, да, здесь прямое дополнение vous a-t-il donné. Quel conseil S на конце, потому что, естественно, советы множественного числа, понятно, они стоят здесь в качестве прямого дополнения перед глаголом. Понятно, здесь будет согласование обязательно. Quel conseil vous a-t-il donné? S на конце. Voilà. Так, соответственно, переделайте текст, который находится ниже. Начните. Давайте для начала переведу все в прошедшем. Здесь написано в настоящем. Я, естественно, перейду в прошедшее. Эти разные прошедшие passé, composé, parfait, и потом переделаю все на французском. Рене Лавинь, ему было 67 лет. Он был журналистом. Каждый день он вставал в 8 часов. Он просыпался в 8 часов. Вставал, принимал ванную, одевался быстро перед зеркалом. Потом выходил, покупал журнал, газету и, соответственно, шел в кафе, чтобы, значит, поесть, чтобы позавтракать. Затем он прогулялся в парке до полуночи. Забавно, конечно, он прогуливался. С завтрака до полуночи. А потом, соответственно, ну это у него посткарантинное такое было, значит, с синдромом абстиненции по свободе. До полудня, до 12 часов это, соответственно, произошло. Потом он отдыхал. Потом, он в полдень обедал в ресторане около парка. Потом возвращался, обедал в ресторане около парка. В кафе, в ресторане, какой забавный Рене Лавинь. Прям веселая жизнь. Потом он возвращался к себе. Он отдыхал в течение полутора часов, возвращался, потом он работал, он вставлял свои заметки, значит, до 7 часов, и по вечерам он оставался дома, проводил свои вечера перед телевизором и, значит, все время ложился спать в одно и то же время в 11 часов. Voilà. Из жизни миллиардера и ограбления 11 друзьями известно кого. René Lavigne avait 67 ans. Il était journaliste. Tous les soirs, il se réveillait à 8 heures. Il se levait, il prenait un bain et s'habillait lentement devant le miroir. Puis il sortait acheter le journal et aller dans un café pour prendre son petit déjeuner. Ensuite, il se promenait dans le parc jusqu'à midi. À midi, il déjeunait au restaurant près du parc. Puis il rentrait chez lui. Il se reposait pendant une demi-heure et ensuite était un peu... Везде поставил в imparfait. Il se reposait pendant une demi-heure, ensuite il travaillait, il rédigeait ses mémoires jusqu'à 7 heures, le soir il restait chez lui, il passait ses soirées devant la télé, il se couchait toujours à 11 heures. Ну, соответственно, продолжаем. Переделайте в текст, который находится ниже, используя либо passé composé, либо imparfait. Вот здесь нам надо будет выбирать, соответственно. Так, комиссар Мегре, значит, ждал прибытия поезда на 12 часов ночи и на платформе вокзала Аустерлиц. Voilà. Le commissaire Maigret attendait l'arrivée du train de minuit sur le quai de la gare d'Austerlitz. Андрей лежал и смотрел в голубое небо Аустерлиц. Debout près de la barrière, il reconnaît... Да, значит, да, стоя за оградой, он значит, узнал издалека адвоката Канонжа. Debout près de la barrière, il a reconnu de loin, il a reconnu de loin maître Canonge. De loin. Это был красивый, высокий, сильный мужчина с серыми волосами. C'était un bel homme grand et fort avec des cheveux gris. Он носил коричневое пальто и костюм, держал чемодан одной рукой, второй портфель. Il portait un par-dessus brun, un complet brun, et il tenait une valise d'une main, ça servait de l'autre. И, соответственно, на 15 метров до, значит, за 15 метров до ограды он заметил Мегре среди других людей, которые ждали поезда, соответственно, но, соответственно, подойдя чуть позже, поближе, точнее, подойдя, он колебался,
он по-прежнему не осмелился ему улыбнуться. Une cinquantaine de mètres avant la barrière, il a remarqué Maigret parmi les personnes qui attendaient, mais arrivé plus près, il hésitait encore à lui sourire. Он колебался еще по-прежнему ему улыбнуться, не осмеливался. И это, соответственно, это сделал в 2 шага вперед комиссар. C'était le commissaire qui a fait 2 pas en avant. Maître Canonge, oui, le commissaire Maigret. Maître Canonge, значит, адвокат Canonge, да, господин Мегре, да, комиссар Мегре, он поставил, значит, свой чемодан и пожал вытянутую к нему руку. Il a déposé sa valise, a serré la main offerte. Ça va. Так, дальше, соответственно, используйте времена, которые подходят. Вчера днем Филипп встретил Николь, свою бывшую подругу из класса. Hier après-midi, Philippe a rencontré Nicole, une ancienne camarade de classe. Филипп ее сразу же узнал, но не осмелился подойти с ней заговорить. Philippe l'a reconnu tout de suite, mais il hésitait à lui parler. Николь первая сдала знак молодому человеку, рассвет французского феминизма, c'est Nicole, la première, a fait signe au jeune homme. Соответственно, он подошел и ее представил своей матери. Il s'est approché et l'a présenté à sa mère. И она представила его своей матери. Il s'est approché et elle l'a présenté à sa mère. Voilà. И тогда Филипп пригласил Николь и sa mère. Alors, Philippe a invité Nicole et sa mère à aller continuer la conversation à la terrasse d'un café. И тогда Филипп пригласил Николь и ее мать продолжить беседу на террасе какого-то кафе, какая-то русская ситуация разворачивается совершенно. Он сомневался, но потом все по-другому, он начал приглашать. Donc, mais les 2 femmes étaient pressées. Nicole lui a donné son numéro de téléphone, et sa mère lui a demandé de venir les voir. Но женщины торопились, и Николь дала ему свой номер телефона, и его мать попросила его прийти их, соответственно, повидать, попроведать. Ну и забавное последнее упражнение, 10-е. Последнее? А нет, там еще много веселья. Да, но оно большое. Большое, забавное, классное упражнение по предлогам. Давайте их проверим. Давайте проверим ваши предлоги. Это, если у вас возникают вопросы по тому, как употребляются предлоги, просто берите, выписывайте отдельные фразы и заучивайте их наизусть. И много-много раз проговаривайте. Потому что французские предлоги – это забавная история. Вообще, как предлоги – это, конечно, не такая забавная история, как падежи, когда французы русские учат. Падежи – это гораздо веселее. Но предлоги – все-таки средства управления смыслами французскими. Поэтому не забывайте про употребление предлогов. Предлоги нам необходимы. И поэтому надо понять, что когда вы запоминаете какие-нибудь там, допустим, существительные, методические, я настоятельно рекомендую вам учить существительные сразу с артиклями. Никогда не запоминайте существительное без артиклей. Поэтому сразу, внимание, с неопределенными артиклями. Да, чтобы понять, что вода была женского рода, чтобы записи были женского рода, надо запоминать не ля, но это une note. Потому что иногда это непонятно. Лё, например, вода, нужно сказать une eau, запоминайте таким образом. Что касается глаголов, это самое главное, то, о чем мы говорим. Предлоги необходимо употреблять и запоминать глаголы только с предлогами. Иначе все будете делать по 2 кругу. Будете запоминать существительные по 2 кругу заново, потому что приходится род учитывать, соответственно, и запоминайте глаголы заново. Сразу запоминайте с предлогами. Даже если у глагола, кажется, нет предлога, например, préférer faire quelque chose, глагол préférer и faire без предлога соединяются, тоже запоминайте, что глагол préférer беспредложное состояние существование глагола. Так, мне будет 20 лет в этом году. Je vais avoir 20 ans cette année. Перед cette année ничего не надо ставить. Если не ставлю предлог, значит не надо. Я предпочитаю, donc, je préfère ne pas lui demander de conseils. Я предпочитаю у него не спрашивать совет. Les collègues de Pierre Roulin ont décidé d'informer le chef de service de son absence. Коллеги Пьера Рулена решили проинформировать главу, соответственно, службы о его отсутствии. Il a hésité à dire la vérité, он колебал сказать правду. Vous allez à Saint-Pétersbourg, descendez chez mes parents, да, вы едете в Питер, Санкт-Петербург, соответственно, остановитесь у моих родителей. Il n'y a pas de magasin dans cette rue, магазинов нет на этой улице. Il part pour Paris à la fin de mai, он отправится в Париж в конце мая. Да ладно. Nous ne sommes pas arrivés à nous mettre d'accord. У нас не получилось прийти к согласию. Jacques a demandé à son frère de l'attendre. Будьте внимательны с этими предлогами. Я их правильно, поэтому вы не ослышались. Все, именно так и было.
Жак a demandé à son frère de l'attendre, хотя по-русски бы Жак просил своего брата, своего никому чему, а кого что, тут будьте внимательны, все равно будет а, да, косвенное дополнение. Жак попросил своего брата подождать его. Il m'a recommandé de m'adresser à son collègue. Он мне порекомендовал обратиться к моему коллеге. Il pense souvent à son enfance. Он часто думает о своем детстве. Не стоит так часто ходить на уроки на сеансы психоанализа. И в детстве вас никто так часто встречать не будет. Je vous conseille de ne pas aller voir ce film. Я вам советую не смотреть этот фильм. Лучше сказал, что посмотреть. Сейчас уже все пересмотрели. Il habite rue Racine, de l'autre côté du parc. Он живет, соответственно, на улице Racine. Здесь адрес, поэтому без предлогов. Il habite rue Racine, de l'autre côté, с другой стороны парка. Combien as-tu payé ta nouvelle robe? Сколько ты заплатила за твое новое платье без предлога? Payer quelque chose. Je me suis couché à minuit, я заснул, соответственно, в полночь. N'oubliez pas de présenter vos critiques au mois de janvier. Не забудьте в январе, как мы по-русски сделаем кальку с французского и устроим вот этот вот плеоназм. В январе месяце. В январе чем? В январе днем недели? Нет, в январе месяце. Не забудьте, n'oubliez pas de présenter vos critiques vers le mois de janvier, à mois de janvier, а плюс le будет о, поэтому au mois de janvier. Надо, соответственно, спросить у Жана Менье, попросить его, соответственно, знакомиться с этим проектом. Il faut demander à Jean Mercier de prendre connaissance de ce projet. Он уезжает в июне во Францию. Ну что ж такое, это просто не соль на сахар. Il part pour juin en France. Pour la France. Partir à, это возможно, но partir pour, наверное, лучше. Il part en juin pour la France. Tu peux garder le livre jeudi, ты можешь оставить эту книгу до четверга, как щедрый подарок. Tu peux garder le livre jusqu'à jeudi. Vous devez terminer ce travail vers mardi. Вы должны закончить работу к вторнику. Ко вторнику vous devez terminer ce travail vers mardi. Или jusqu'à mardi, до вторника. Или avant mardi, до вторника. Вот, пожалуйста. Le chef de service nous a demandé de rester travailler jusqu'à 7 heures aujourd'hui. Глава организации нас просил остаться, заниматься до 7 вечера сегодня. И son fils est entré en classe de seconde. Его сын поступил во второй. Le conseil, второй в смысле en classe de seconde. Le conseil de classe réunit une dizaine de personnes. Да, совет класса включает в себя 12 человек, dizaine de требует, естественно. Не подходи к открытому окну. Les клубы самоубийц. Ne t'approche pas de la fenêtre ouverte. Qu'est-ce que vous savez de cet homme? Что вы знаете об этом человеке? Qu'est-ce que vous savez de cet homme? Ну, можно sur cet homme, для любителей предлога sur. Значит, соответственно, quand est-il à la retraite? Depuis quand, да, сколько времени он нужен на пенсии? Depuis quand est-il à la retraite? Depuis, сколько времени он нужен на пенсии? Depuis quand est-il à la retraite? Pouvez-vous me rappeler dans un quart d'heure? Вы можете через 15 минут позвонить. Dans un, да, dans это через. Nous ne savons rien de précis sur ce qui se passe. Мы не знаем ничего точного относительно того, что происходит. Il a manqué beaucoup de cours pendant le semestre, et il n'a pas réussi à son examen, или son examen, как хотите. Здесь можно сказать, по поводу вот в этом учебнике рекомендуют son examen, но в принципе à son examen тоже возможно. Он пропустил много уроков в течение семестра, поэтому, соответственно, валил свой экзамен, не успел сдать хорошо свой экзамен, то есть не преуспел в экзамене, то есть не сдал экзамен. Réfléchissez avant de parler. Думайте перед тем, как говорить. Les comédiens viennent au théâtre 2 heures avant le spectacle. Соответственно, актеры, да, не комедианты, будьте внимательны, актеры приходят в театр за 2 часа до спектакля. Il est parti pour l'Allemagne, il en revient à la mi-mars. Он уехал в Германию и возвращается, соответственно, в середине марта. Il pense y rester encore quelques mois. Il pense rester encore quelques mois en Afrique. Он планирует остаться еще несколько месяцев в Африке. Ils habitent une petite ville. Il est à une petite ville, как хотите, à une centaine de kilomètres de Paris. Il vaut mieux ne pas manquer les travaux pratiques. Соответственно, j'ai été obligé de quitter ma famille pour vivre dans la ville où se trouve ma faculté. J'ai été obligé de quitter ma famille afin de vivre, pour vivre dans la ville où se trouve ma faculté. Соответственно, я был вынужден оставить мою семью, чтобы жить в городе, где находится мой факультет. On ne me force pas à travailler, je suis libre d'organiser mes journées comme je veux.
не заставляют заниматься, я свободен организовать свои дни, как я хочу. Qui oblige Jean-Marc à le faire? Кто заставляет Жан-Марка это сделать? Il est libre de refuser, он свободен отказаться. Il a bûché nuit et jour avant l'examen, он корпел, соответственно, зубрил днем и ночью перед экзаменом. J'ai passé la matinée à visiter l'exposition du musée Rodin. Я провел утро, посещая выставку музея Родена, без всяких предлогов. Да, если это не дом-квартира, конечно, не дом-музей в смысле. J'ai eu la chance de louer un appartement près de l'institut. Мне повезло найти квартиру рядом с институтом. Снять, в смысле, квартиру рядом с институтом. Elle n'a rien remarqué de spécial. Elle ne m'a pas parlé de cela. Она ничего особенного не заметила, он мне об этом не говорил. Que pouvez-vous dire de votre, sur votre, как хотите, коллеги. Voilà, дорогие друзья, на этом мы заканчиваем с вами ревизион, проверку. Я рекомендую настоятельно методически выписать все возможные сложные ситуации, с которыми вы в рамках повторения столкнулись. Просто отметьте для себя это. Проделайте необходимые работы, связанные с теми лакюн, пробелами, которые, как вы, оказалось, имеете, выявили. И таким образом закрепите материал, это будет максимально эффективно. Не знаю, сколько скоро, но до встречи на 23-м уроке. Voilà. Bonne journée, дорогие друзья, до встречи, пока.